Пожалуйста. Вы хотите выступить при вид выплате на свои питания? Ну, вы дадите потом ответы вид на все ваши питания. Давайте Надежда Тимофеевна, я... пожалуйста. Я вас прошу до слова. Я... Господин Дяченко, не создавайте ситуацию конфликтную. Нет, я тут руковожу митингом. Пожалуйста, станьте на своими... И руками мне меня... не махайте. Успокойтесь, пожалуйста. Вы же молодой человек. Я еще раз вам говорю, не махай мне под руками, еще раз говорю. Господин Деченко, ну станьте на свое место, пожалуйста. Коллега депутаты, не создавайте здесь ситуации. Я вышел. Я вам свой не давал. Станьте на свое место. Господин Деченко, вы же председатель, вы администрации очень прошу, люди добрые, вот это к нам приехал господин с Киева, тут наводить порядок. Какой пример может быть для других? Мы проводим мирную демонстрацию. Мы, Мы намерены дать слово желаем. И кто при власти, и кто без власти. Кому не Вы это живете или нет? Будьте тому свидетелями. Вот нас было в 41 году. Я вас прошу, ну станьте на свое место. Мы вам дадим всем слово.